говорит. Следующая часть нашего косметического ремонта – это поклейка обоев. Нарезаем и подготавливаем рольки обоев к наклеиванию на стены. Подготовленные рольки обоев клеим на стену. Стену обильно смазываем клеем. Вот прошло еще минут 20, и вот промежуточный результат такой. Уже четко видна картинка обоев. Вот. В комнате очень душно, все закрыто, сквозняка никакого нету, поэтому будем надеяться, что будет все держаться. Вот еще вот так. Осталось отмыть пол, повесить люстру и что-то придумать с потолочными плинтусами. Вот такой вот плинтус. В нашем случае он не годится, потому что стена неровная и он не идеально прилегает к стене. Поэтому нужно что-то более широкое. А теперь, внимание, магия кинематографа. Для вас прошло несколько секунд, для нас прошло несколько часов. И вот мы доклеили, наконец-то, обои. Ну, собственно, скажу, все хорошо. Вот такой рисунок. Вот так вот они. Сейчас свет мешает. Вот так вот они у нас выглядят. Вот. И еще небольшое дополнение. На следующий день я приклеил потолочные плинтуса. Смотрится это вот так. На мой взгляд, с ними комната стала еще симпатичнее.